Есть несколько методов, как... mm -hmm. Есть несколько методов, как можно эту ситуацию надурить. Можно приклеить двухсторонний скотч mm -hmm. на обратную сторону. Mm -hmm. Да, и тут израду. Ну, значит, идем другим шляхом. Если на двухсторонний скотч он не клеится, правильно? Значит, надо идти другим шляхом. На трехсторонний скотч. На трехсторонний скотч. Значит, все, я попал в цей. По бандос. Не, ты на этот наклеишь все. Но, может, оно не достает. Мужчина. Надо подписникам показать несколько методов. Если двухсторонний скотч не работает, то надо, значит... Да. Мои деды и прадеды так делали. Закручиваем тут же четверочку и просваиваем. Ну. Ну, закручиваем саморез пятерочкой, Так, чтобы обы носик выглядал. Ну. Подаем подкладочку. и все, он у нас есть. Невеличкі, тепер беремо сверло тоненьке. Ну, І вся любов, як мама каже.